практически в каждых наших программах, в наших гостевых рубриках мы знакомим вас с интересными, популярными, успешными и красивыми людьми. Наш гость, с которым вы сейчас познакомитесь, соединил в себе все эти качества. Встречайте, ресторатор, мастер кулинарных искусств и уже два года ведущий самого популярного кулинарного шоу нашей страны Николай Тищенко. Коля, привет. Привет. К нам в основном в гости попадают, приходят люди, которые связаны непосредственно с музыкой, с шоу-бизнесом. Хореографы, музыканты, певцы, аранжировщики. Но я думаю, что нашим зрителям будет интересно познакомиться с тобой поближе, а самое главное узнать, как получилось так, что ты стал успешным ресторатором, почему ты выбрал именно... Это направление в своей жизни. Это Красивая профессия. работа, интересная работа, связана с творческим таким порывом, потому что когда ты создаешь новые какие-то кулинарные шедевры, то всегда есть место творчеству. Іноді для того, щоб дізнатися про те, як відпочивають знаменитості подалі від камер, достатньо лише поспілкуватися із людиною, яка дбає про їхній стіл. Не дивно, що Микола Тыщенко, а як никто инший, зная гастрономичнее в подобании Твои заведения популярны, очень популярны у известных лиц Украины, артистов, певцов. Хотелось бы узнать пару секретов, что они любят у тебя заказывать, какие блюда любимые. Как правило, мы не разглашаем. Не разглашаем ну вот, вот тех артистов которые лояльны к разглашению любят все мои блюда которые я представляю в своих меню там например вот котлеты дяди Коли очень многие любят очень любят многие нашу украинскую кухню очень многие вот например наташа могилевская очень любит суши Руслан Квинта очень любит салаты, всевозможные, с семечками. Например, мне нравится вкус Филиппа Киркорова, который э, любит э, морепродукты, любит э, блюда, приготовленные с рыбой. А бы научиться разбираться о зерковых смаках, Миколе довелось стать справжним профи своей справы и научиться, не мов артист, вражати свою публику. Тяжело их удивлять. Вот каждый раз... Одно и то же. Да? Иногда тяжело удивлять. Вот э, Лэпс э, ему понравился. Очень салат с э, лососем, сошими, с э, проросшими ростками и э, сивит подростками. То есть он был удивлен. То есть необычный вкус, очень качественное вкусное э, приготовленное блюдо, и он даже потом на выходе, э, помимо того, что он согласился сделать фото для ресторана, но он еще поблагодарил и сказал, что При слідчої можливості бути обязательно приїжджати в ресторан. Втім, гастрономічним улюбленцем столичного бомонду Микола міг і не стати, адже довгий час пов'язував своє майбутнє виключно зі спортом. И в каком возрасте ты понял, что ты будешь заниматься этим именно, а не другой профессией, не знаю, спортом. А... Ну, я был спортсменом уже, я занимался спортом активно, и так даже какой-то период своей жизни думал профессионально заниматься спортом. И потом, я что занимался произошло. Бедо, потом я просто понял, что спорт не сможет удовлетворить все мои... жизненные амбіції Очень хотелось кушати і не платить за це это день. Это Допомагає да тобі в роботі твоей сьогоднішнього, звісно, тому ж та сьогодні виносливость в бізнесі это одна из составляющих характеристик успеха. Колишній спортсмен, як ніхто, розуміє, яким повинен бути стіл на новий рік, аби їжа давала енергію для творчості і відповідала статусу знаменитості. Тож дивіться просто зараз ексклюзивне меню справжньої зіркової вечері. Каким должен быть в преддверии Нового года новогодний стол звезды? Что бы ты посоветовал? Он должен быть очень роскошным. В прямом смысле этого слова. Хватит вот... Экономить. Во всем себя Хватит зажимать. экономить, товарищи экономить. звезды. экономить. Хотя бы один раз в жизни, когда нам счастливится праздновать Новый год, а я называю это один раз в жизни. Я умышленно я не оговорился, потому что праздник Нового года для меня, например, это некий этап. В этот день стол должен, должен быть максимально роскошным. Ну, На столе ну. должно присутствовать все. А как же диета? А как же в этот день, можно все? Вот, как я не призываю в течение всего года заниматься спортом, заниматься диетой, вот в этот день я шепотом. Тихонечко, на Наушка. Рекомендую сделать тебе разгрузочный день. Все виды икры: черная, красная, щучья. Икра летучей рыбы. Баклажанная тоже должна быть. Должны быть салаты. Все мои любимые детства: мимоза, сырные салаты с чесночком. Все должно быть там. Должны быть, должен быть отварной язычок. Должен быть заливной. Петушок. Вот, вот у нас уже аппетит просыпается. Где-то на этой ноте надо прощаться, друзья. С Должны вами быть. Нарезочки всевозможные. Рыбные, мясные, куриные, рулетики. Должны быть сосисочки из домашней, в домашнем приготовлении, хренчик должен быть, горчичка должна быть, аджичка должна быть, все на столе должно быть. И никакой итальянской кухни, никакой, Только наши только, традиции, наша украинская. только наши украинские традиции. И в этот день мы должны возвращаться к своим корням, так как бы переобнуляться, а потом опять перфуман. Это программа «Икра», и у нас в гостях был Николай Тищенко. Спасибо, Коль. Смотрите программу Игра на канале М1.